тебе. Ваня, что это было? Это парень, это человек работает в классе. Ничего не получится. Фильм снимали в Коломне. Этот город очень подходил к фактуре. Сад, поля, там Блять! решили, что будет проще жить вместе неподалеку от места съемок. А у меня братец раньше еще в классной группе любил повыпендриваться. Машинка так тонированная вся была, прям черненькая. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Мамочки, Саш, Все нормально. тише, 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 Саш, стоп! Тише, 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 тише. Сука, блядь. Козел вот этот, ой, боже мой. Ничего страшного, у меня на видео. Смотри, что делает. Дебилы, блядь. Близкого там отсюда, потом все стоят и только люди идут. Да. Выбираем место для разворота, красавчик. Вот. Вот там есть смысл такое делать. Вот Ебать. красавчик. Бам, березу. Спустил нас. Блядь, тормознем, посмотрим, я вот так разъебенился красиво. Боря, тормози! Тормози, блядь, ну что это такое прям перед носом? Проезжайте кто-нибудь. Надо, Боря, скорую вызвать. Да проедь еще, будут